Всем привет, всем доброе утро. У нас вчера шел дождик, но не ураган был, и дерево упало. Видела, Таня? Здрасте, да. Что ты скажешь? Вот людей не было, это хорошо. Если бы на машину упал, помяло бы, наверное, машину. А человека, я не знаю, прибило бы, наверное, огромное дерево. Дерево яблоня тяжелое, старое. конечно. Я и Саша, не знаю, специально его, говорю. Нет, оно прогнило в основании. А Саша говорит, все, говорит, сгинет. И яблоня, она до последнего рожала. Такие яблоки у нее были крупные, вкусные. Некоторые люди собирали здесь их. А березка чуть поотдаль, видите, он под А углом березку как машиной растет. когда-то ее наклонили, но она вон выжила все равно. Сейчас приедут. Сейчас приедут за наш счет. Распилят и везут. А деревья спилить очень дорогое удовольствие. Дом кооперативный. Мы платим сумасшедшие деньги за все. Я все время бубню по поводу этого. Говорю, Саша, давай отсюда убегать. Куда, Тань? На дачу только раз. На дачу, говорю. Одно расстройство. Теперь у нас окна. Окна можно откроем. Открывать. Зад вперед, Проветрим. зад вперед. Откроем, кто-то закроет. Мы откроем, они... Я знаю, кто это старый дед, у нас сосед живет. Он все время все закрывает. Смотрим, как растут помидоры. Аккуратно. Стоит только помидорки покраснеть, тут же она пропадает. Хозяйка забирает. Что за дела такие, я не знаю. Это не наше. Никак, никак. Саша все хочет красненькую помидорку. Да, не, он никогда не она возьмет, а мне я не тем нужна. более. Я просто ради принципа, мне интересно. Ну вот видно, не высадили. Кто срывает? Хозяйка. А где Со хозяйка? второго этажа. Даниловна, это она помидоры. Да ты что? Вперед. Так, что у нас тут? Доска объявления. Мне нравится вот это объявление, я вчера его заприметил. Школа номер 20 примет на работу интеллигентную, аккуратную женщину для работы по уборке помещений. Красиво написали. Все по делу. Перегородила всю дорогу машинам. У нас тут самый главный объект и важный. Будет. Это машины. Все для машин у нас сейчас. Карамелька вон. Погода хорошая сегодня-то. Класс. Цветы цветут, Мальва, смотри. Так, карамелька. Да, за ноябрь нами идет. месяц. Хорошо, цветы цветут, карамелька увязалась. Иди домой. Быстро. Город решил навести порядок, я так понял. Пора. Сегодня день пенсии, идем получим денежку. Надо кое-что с продуктов подкупить. Стиральный порошок нужен. Ну, много чего нужно. Будет у нас сегодня хождение по магазинам. Так, Саня? Так, Нам зрительница одна пишет. Ой, как вы любите по магазинам-то ходить. Ну, мы ходим просто ради интереса. Какой товар новый. Ну, быть в курсе всех событий. Это не значит, что мы пришли и что-то купили. Покупаем, но не так часто. а я с утра наблюдал, как происходит действие, разворачивается. Напротив нас 20-я школа, построение старшеклассников, по всей видимости. И потом напротив стоит несколько руководителей, и они отдают распоряжения, инструктируют, Как в армии. как выносить листья, как собирать руками, так активно жестикулируют. Знаете, как говорят на производстве? А ты возьми, покажи, как это делать. Своими руками, как это делать. Там дворник дед, видно, не справляется. И вот помощники молодцы. Смотрите, вот. Выстроили. Ничего, они в армию скоро пойдут.
Смотрите, 4 аж руководителя. 5-й ушла. У нее перерыв. На 1-й, 2-й рассчитайся. Вот вам, вот вам эти тачки. У них, наверное, урок физкультуры. Может быть. На свежем воздухе отлично. Отлично, Константин. Помогать, конечно же, надо. Дворник один никак не может все это сделать. Вчера... Поражает другое количество руководителей. Ну, неважно. Руководители тоже должны быть. Да, должны быть. Да, да. Вчера письмо получила в Одноклассниках. Нас снова приглашают на встречу. Не буду говорить, кто, чего. Я Саше говорю, я ни на какие встречи не пойду. По одной и той же причине. Вирус, ковид, все. Так и напишу, скажу этому корреспонденту, что пока мы не придем на встречу. Вот так. Пока тучи не рассеются над Беларусью, Да. серые. Ну, сегодня уже лучше погода. Сегодня солнышко. Так, прошли мы здание. Телерадиокомпания Брест называется. Телерадиокомпания Брест. Следующее здание. Таня, говорю, когда тут был мебельный магазин? И читаю. Пазл мебель. Под носом магазина мы решили куда-то зайти. все ходим, ищем. Решили зайти мы посмотреть. Ремонт и реставрация обуви, кожгалантерей. О, что тут есть? Ремонт одежды, проектирование, монтаж, обслуживание, охранно-пожарная сигнализация. Ремонт, пошив одежды. Что это за иллюстрация? Дон Кихот. Мебельная на 2-м этаже, да? Здесь где-то? По коридору. Что-то все тут такое страшненькое, здание вроде ничего. Хочу шоу. Хочу Какие шоу. сейчас шоу, ребята? О чем? Маски шоу. Ремонт обуви. Мебель. Да. Давно я не был в таких. Это что ли мебель? Это что ли мебель? Таня толкает меня, говорит. Душ когда-то Да, я был. хочу посмотреть. Пазл мебель. Что за Вот и пазл? мебель. Какой? А вот и мебель. Здравствуйте. Так, Вот это да, так. ой, кто не открываешь? Диван, кровать. 1600. Рассрочка 4 месяца. Смотрите, какой широкий. Скажите, а вот такие Подлокотник. покрывала есть у вас? Ну это, нет, это наши. Это Подлокотник. Ну вы их не продаете? Нет, его не продаем. В общем-то, Мы покупали чисто так. Это лен этот белый. уголки. Ага. Где-то с персией. 1727. Диван, кровать. Так, а это что такое? Ой, какой ты громила. 1121. Брюссель. Ну такую комнату лучше, конечно, метр 40. Если 4 на 4. Так, а это что за чудо? Чудо-диванчик. Как Таня скажет, зато хорошо мыть, ножки есть. Фиолетовый какой. Диванчик. Видела? Массивный очень. Массивный. Дверь в углу. Но опять, Сколько стоит? если спать на нем, его надо раскладывать. А на этой половинке не раскладывая, спать не получится. Узковато очень. Раскладывать? Будешь раскладывать? Да. А чего? Ну, спасибо. Ну такой вроде жестковатый. А сколько он стоит? Ну как жестковатый? Относительно. Смотри, ножки.
Вот это мне хорошо полы мыть. Таня говорит, Как раньше, мебель такая была. Я говорю, Саша, мечтаю, чтобы шваброй помыть полы. Таня села в кресло и говорит, вытяни меня, не могу вылезти. А вот какой вот престиж кресла. Смешное до ужаса. Кто ж его придумал, такое кресло-то? Хотел бы я знать. С чем-то уже забыла. Вон там места сколько. Ничего разложишь. А да, тут ниша для Будет место. Ну, как это старомодные диваны раньше раскладывались. Вот. Мишка, как раньше были. Сейчас они снова как бы начинают активно применять удобные. эти механизмы. Потому что подушек нет. Сколько стоит, вы говорите, 800? 847 рублей, по-моему. 850. Он на пружинном блоке идет, этот диван. Это фабричный или Да, это нет, это Борисов делает. Борисов кто? ДМ мебель, Борисов. Как называется? ДМ мебель. ДМ. Вот эти подушки не от него, к нему идут вот эти валики. ДМ? ДМ мебель, город Борисов. Да. И как вам очучение? Диван нормальный, но он похож на допотопный. Но зато там полы хорошо мыть, деревянные ножки, шваброй раз-раз протер и все. А такой, как наш, его надо двигать, не подлезешь шваброй. А так диванчик ничего, говорит, цвет любой, на ваш вкус. Дороговатый, 850 рублей. Этот диван, он на пружинах, да, сказали, Саша? Будем еще и смотреть. Обуви 10. Никак не дойдем мы до почты. Менахем Бегин, Нобелевский лауреат, народился в Бресте, если кто не знает. Вот в этом доме. Таня убежала. Хочет быстрее получить пенсию и потратить. Душат голубей и все. Съест, не съест. Он домашний. А нервы попортит. А нервы попортит. Таким зрителям, как я. Ты посмотри, все равно настойчиво. А он какой-то вялый, не боец. Он молодой еще. Не боец. Так, мы уже на почте. Санек посидит на диванчике. Таня пошла получать пенсию. Хорошо, никого нет. Ну все, быстро, раз, и поехали. Нашли одеяло, здесь продается. Думал, может, натуральное. Оказалось, одеяло синтепон. Нам не надо такое, да, Тань? Не надо синтепон. Сейчас людей мало, в основном все на карточку. Я уже сейчас обязательно напишут, почему вы не на карточке. Я уже 2 раза переходила на карточку. Не нравится мне эта карточка. Все. Только в кошельке, чтобы деньги были. Таня любит их Хватит у Саши щупать, карточкой. щупать А я их. люблю щупать. Обработала руки антисептиком. Молодец. Саша, надо зайти посмотреть и спросить, может, ручки отремонтируют. Ручки, какие ручки? На Вот сумке? смотрите, А, девчонки, какая у меня сумка. Я да. ношу все аккуратно. Сумочка. И внутри то же самое. Гляньте, что с ручкой. Это я в Мегатопе покупала раньше. Не хочу больше там покупать. Мегатоп. Вот. Ручки, гляньте. Саша, я не знаю, выбрасывать жалко. Она вся хорошая. Саша ругается, говорит, выкинь. Ну, это так, для красоты. А Тане жалко. Пойдем, здесь же ремонтируют, вон сумку Пойдем. спросим. Ну, зашли, мастер говорит, можно сделать.
кожаные, черные, потому что, говорит, такой кожи я вам Такой не же найду. длинные ручки будут. Да, такой же длины, только кожаные, натуральные. 20 рублей. Я говорю, а что подешевше? Говорю, может, дермантин? Ну, дермантин будет 15 на 5 рублей. Ну да, работа, в общем-то, кропотливая, я согласен. Это надо сделать Ну, ручки, работа, да, пошить, кропотливая, пошить их. потом сюда их прицепить еще. Еще один вариант. Говорю, у меня сумка есть, там замочек только наполовину расстегивается. Она нормальная, вид, но она меня раздражает. Говорит, там нормальные ручки. Говорю, если я с той сумки вам сюда принесу, вы за сколько мне сделаете? Он говорит, ну, рублей 6. Буду думать, короче. Понятно. Как сегодня это чудно. Как хорошо на улице. Сразу мысли. Думаешь, как здорово было бы на дачу поехать в такую погоду, да? Заходили в Fix Price. Купила я порошок Тайд. Здесь кило 200, 3 рубля стоит. Купили мы еще сладостей. Купили, что купили? Сладости Покажем дома. купили, батарейки купили, мыло купили. Все покажем дома. Что почем. Был магазин хороший здесь у нас, продовольственный. Петровский назывался. Петровский, куриный магазин был. Все закрыли. Закрыли, Все позабирали, отдали. разрушили, все. В аренду кому-то отдали. И никому не надо. И кафе было здесь, и бар. В итоге все закрыто. И никому не нужна эта аренда. Никто не хочет брать уже. Как и обещали, показать вам покупки, которые мы сделали в магазине Fix Price. Купили 3 упаковки пастилы. Упаковочка стоит рубль. Давно мы ее не ели. Пастила ванильная называется. Масса 200 грамм. Это я, кстати, вот эту пастилу увидела у Тани Козловской. Канал «Интересно жить». Она так ее красиво преподнесла. У меня слюнки потекли. Думаю, дайте я пойду себе купила. Вот, Танюша, спасибо. Купили еще рахат лукум с арахисом. Думаю, тоже будет вкусный. 2 рубля стоит. 2 рубля стоит. Масса 350 грамм. А это у нас по 200 грамм. 200 грамм. Стоимость. Рубль. Еще я купила томатный кетчуп по 2 рубля. 350 грамм. И плюс он еще 100 грамм в подарок написан. Без искусственных ароматизаторов, красителей, консервантов, без использования ГМО, без добавления крахмала, без глютена, содержит ликопин. Хотелось бы знать, что это еще такое. Одним словом, ничего здесь нет. Как это нет? Так Помидоры написано. нарисованы, вот и помидоры есть, значит, одни. Хлеб бездрожжевой, 60 копеек половинка. К обеду купила салат из баклажанов. К обеду попробуем. А в хлебном магазине, думаю, куплю баночку. И к чаю рулет свеженький. Баклажаны стоят рубль 80, а рулет, по-моему, вот на рубль 60 взвесили кусочек. А еще я купила в Fix Price натуральное детское мыло. 3 рубля стоит. Довольно-таки так прилично оно весит. Все ищу вес и не могу понять. Для детей крем ромашка, для детей крем и чистотел, крем и череда. Можно, в принципе, открыть, посмотреть, какой вес одного кусочка. Но не будем мы это делать. Что еще купил я? Себе купил батарейки. Батарейки нам всегда нужны. Стоимость 2 рубля. Вот этих 10 штук. Еще мы купили стиральный порошок Tide. Пудра какой-то интересный. Кило 200 стоит 3 рубля, если я не ошибаюсь. Да, Тань? Да. Так. Ну вот и все вкратце. Сейчас будем обедать. Кто с нами будет обедать, приятного всем аппетита. Ура, ура! У нас обед, как всегда, вовремя.
19:30. Говорю меню, какое у меня на обед. Суп гороховый с мясом, салат из баклажанов, морковки. Мы вам только что показывали, что его купили. По кусочку мяса, хлеб бездрожжевой и к чаю рулет. Чай у нас будет с облепиховыми листьями, заварка черного чая и листочки. Так что приятного аппетита. Спасибо. Глотаю слюнки. Салат такой красивый.